Ее отвергли в ту же секунду, как только она переступила порог. Мятое платье цвета овсянки, потертые кожаные туфли, растрепанные волосы, свободно не спадающие на спину. Одна из актрис повернулась и достаточно громко, чтобы все в комнате услышали, прошептала. «Серьезно. Пришла на кастинг на Бро, выглядя как бездомная». Потом она вошла в кастинговую комнату, и голос режиссера раскатился по залу. «Боже мой, ты издеваешься надо мной. Это оскорбление. Вон ее. Немедленно». Но ей понадобилось всего одно предложение. И то, что она сказала, заставило всех в комнате застыть в полной тишине. Это был финальный кастинг для Набро, культового бренда парфюмерии, который спустя десятилетия возвращался с глобальной кампанией под руководством Итана Коула, печально известного своей беспощадностью режиссера, снявшего несколько оскароносных арт-фильмов. Тема – благородство. Не в аристократическом, а в более глубоком, вечном смысле. Кастинг проходил в Манхэттене, на верхнем этаже сверкающего стеклянного небоскреба Nabro Corporation, куда пригласили всего 30 актрис, отобранных из тысяч по всей стране. Это были лучшие из лучших, обладательницы «Золотого глобуса», звезды с именем «Любимцы прессы». Однако Элли Харпер к ним не относилась. По крайней мере, так думали все остальные. Она была никем. Без стилиста, без команды, только в мятом платье, с менеджером, доверившимся интуиции, и с секретом, который изменит все. Элли Харпер, сопровождаемая своим менеджером Клэр Доусон, вошла в комнату и прищурилась от ослепительного света. Помещение было заполнено голливудскими звездами, среди которых едва заметно выделялись несколько новых лиц. Поскольку темой было благородство, все были облачены в роскошные дизайнерские наряды, усыпанные сверкающими драгоценностями, с идеально уложенными прическами. Большинство присутствующих знали друг друга, легко обменивались поцелуями в воздух и вели светские беседы. Новички пытались угодить знаменитостям, и в комнате царило оживленное гудение голосов. Когда Элли появилась в дверях, наступила такая тишина, что можно было услышать падение булавки. Не потому, что она была знаменита, никто не знал ее имени, а потому, что на фоне ослепительных звезд, украшенных бриллиантами, она выглядела совершенно неуместно. Некоторые могли бы назвать ее вид безумным. Простое, чуть выцветшее платье цвета овсянки, коричневые кожаные туфли с потертостями. Ни украшений, ни макияжа, волосы цвета каштана свободно спадали на спину волнами. Через мгновение удивленные взгляды сменились презрением. Никто даже не стал понижать голос, комментируя ее прямо перед ней. Кто это? Она будто только что вылезла из мусорного бака. Она что, заблудилась? Презрительно бросила одна из актрис. Другая добавила. Нет, она с Клэр Доусон. Знаете, менеджер, которая раньше вела Ванессу Лейн. Все знали Клэр, легендарного менеджера, приведшего Ванессу Лейн к славе, пока та неожиданно не ушла из индустрии. Увидеть Клэр с Элли было шоком. Подождите, это новая клиентка Клэр. Та самая никто, которую она так продвигает. Усмехнулся продюсер. Даже без Ванессы у Клэр слишком хорошее резюме, чтобы опуститься до такого. Агентство Доусон настолько разорилось, что не может позволить себе стилиста. Съязвил кто-то еще. Нет, дело не в деньгах. Просто им на нее наплевать. Посмотрите на нее. Шепот стал еще язвительнее. Ванесса погубила свою карьеру из-за какого-то парня, а Клэр даже не заметила этого. Была ее менеджером и не знала до самого ухода Ванессы. Да, Клэр уже не та. Настоящая звезда в агентстве Доусон – это Моника Рид, а не она. В этот момент к Клэр подошла Брук Кендалл, восходящая звезда Starlight Entertainment, с притворно-сладкой улыбкой. «Клэр, ты привела свое новое дарование на кастинг.
— спросила она, оценивающе осмотрев наряд Элли с сочувственным видом. Клэр холодно кивнула. Подписала ее спонтанно. Она прошла предварительный отбор, решила, что это будет для нее полезный опыт. Тон был скромным, но уверенным. Элли сумела добраться до финала среди лучших актрис страны. Улыбка Брук стала откровенно насмешливой. Без обид, Клэр, но даже официантка не пришла бы в таком виде. Уход Ванессы так сильно тебя подкосил. Если у тебя проблемы, бросай агентство Доусон и приходи ко мне. Зарплата ассистента небольшая, но это лучше, чем нянчиться с такой никем. Агентства Starlight и Доусон были конкурентами уже много лет, а Брук имела личную обиду. Ванесса слишком часто затмевала ее на церемониях. Брук не собиралась упускать шанс унизить Клэр. Толпа вокруг с интересом наблюдала за сценой. «Кстати, у меня тоже есть вакансия для ассистента. Клэр интересует». Кто-то добавил. Брук рассмеялась от удовольствия. «Ну, Клэр явно в цене. Голодать ей не придется». Взгляд Элли стал холодным, когда Брук унизила Клэр. Но Клэр заранее ее предупредила: что бы ни случилось, держи язык за зубами. Элли отошла в сторону, села и закрыла глаза, отгородившись от шума. Она пришла не для сплетен. Она пришла, чтобы сосредоточиться, найти то чувство, которое нужно было показать в роли. Прослушивание. Прослушивание началось вскоре после того, как Элли вытянула вполне приличный номер, 15-й из 30. Брук, которой достался 14-й номер, бросила взгляд на номер Элли и с демонстративным вздохом покачала головой. Такое удачное место, и впустую. Первой зашла Мия Карсон. Она была настоящей звездой, добившейся «Золотого глобуса» без профильного образования и связей. В комнате повисло напряжение, когда она вошла. Ее талант был неоспорим. Брук, однако, закатила глаза. ПФФ – простая девчонка без диплома. Как она собирается изобразить благородство? Хотя сама Брук не имела актерского образования, ее род был богат. Отец – сенатор, мать владела модным брендом изделий из крокодиловой кожи. С детства Брук воспитывали в духе высшего света – фортепиано, каллиграфия, этикет. Сегодня на ней было платье, стоившее дороже бюджета всей рекламной кампании Nabro, а уверенность Брук просто светилась. Никто не мог сравниться с ее происхождением, даже если отдельные актрисы соперничали с ней по известности. Через минуту Мия вышла, побледневшая. Менеджер бросилась к ней, но Мия лишь покачала головой. Ее плечи опустились в поражение, хотя менеджер осталась рядом, чтобы ее поддержать. Брук скрестила руки на груди с самодовольной ухмылкой. «Я же говорила, что простушка из захолустья может предложить Nabro». Другие актрисы с обеспеченным прошлым подхватили издевательский тон. Мия не выдержала насмешек и выскочила из комнаты. Даже «Золотой глобус» не уберег ее от жестокости элит. В своем углу Элли приоткрыла глаза и с сожалением посмотрела вслед Мия. Ее талант и армия поклонников могли бы сделать эту рекламу победной. Это было печально. Вторая актриса, Эрис Коул, чью карьеру полностью финансировал отец, провалилась еще быстрее. Третья, дочка звездных родителей, продержалась 3 минуты, неплохо, но снова отказ. Одна за другой актрисы сменяли друг друга, и даже самые громкие имена не выдерживали давления. Атмосфера в комнате становилась все тяжелее, особенно когда за закрытой дверью раздавался голос режиссера Итана Коула, разносившего претенденток в пух и прах. Американский акцент Итана звучал с жесткой интонацией, отточенной годами работы за границей. Они вообще понимают, что я говорю. Я сомневаюсь в их уме. Мне нужно благородство, элегантность, а не бездушные манекены, кружащиеся как в шкатулке с музыкой. А Мия, он сказал.
Играет хорошо, но в ее глазах слишком много простоты. А другой — ходячая вешалка. Безвкусная до предела. А третий — талантлива, но не богиня. Она не луна в моем видении. И о 13-й, которая была перед Брук. Думает, что я идиот. Она ничего не знает о арфе. Актрисы за дверью, еще недавно излучавшие самоуверенность, побледнели. «Этот парень серьезно. Он разнес уже всех», — прошептала одна. «У него какие-то комплексы по поводу американок», — буркнула другая. «Это всего лишь реклама. Зачем он ведет себя так, будто мы должны стать экспертами по всему?» Брук презрительно фыркнула, откинула волосы назад. Только бездарности ищут оправдания и винят режиссера. С этими словами она уверенно вошла в комнату под номером 14. Когда Брук открыла дверь, выражение лица Итана смягчилось. На ней было винтажное платье, украшенное жемчугом и изумрудами, волосы элегантно собраны в прическу с нефритовой шпилькой. Она выглядела не просто благородно, в ней сочетались американский гламур и вечная утонченность. Глаза Итана вспыхнули интересом, голос стал мягче. «Подойдите, дорогая. Дайте на вас посмотреть». Брук стояла уверенно, позволяя себя оценить. Выросшая в высшем обществе, она без усилий демонстрировала изящество в каждом жесте, улыбке и осанке. Итан обошел ее кругом, одобрительно кивая. «Хорошо, Брук. Покажите, на что вы способны». В комнате кастинга стояли различные предметы: рояль, набор для каллиграфии, шахматы, станок для вышивания, шелковый веер. Взгляд Брук остановился на арфе. «Вот это», — сказала она, легко коснувшись струн. Арфа была куда сложнее, чем рояль. 7 педалей, 47 струн, диапазон в 6,5 октав. Итан, страстный ценитель искусства, который изучал американскую и европейскую культуры десятилетиями, легко отличал халтуру от настоящего мастерства. Одна актриса уже пыталась симулировать игру и была разнесена в пух и прах. Итан с сомнением поднял бровь, когда Брук выбрала арфу. Но когда она начала играть, его выражение изменилось. Ее пальцы скользили по струнам, извлекая мелодию, одновременно легкую и величественную. По окончании исполнения Итан не стал ее сразу выгонять, впервые за весь день. Он долго обсуждал что-то с ассистентом. Наконец, ассистент подошел к Брук вежливо. «Мисс Кендалл, мы продолжаем прослушивание, не могли бы вы подождать снаружи? Мы вам сообщим». Смысл был ясен. Она им понравилась, но выбор еще не сделан. Брук грациозно улыбнулась. Конечно. Внутренне она была уверена, кто сможет ее превзойти. Роль ее. Когда Брук вышла, в комнате поднялся шепот. Она пробыла там почти 10 минут. Вместо привычного грома голоса Итана из-за двери доносились эфирные звуки арфы. Брук не ушла, как другие, а осталась сидеть с прямой спиной, уверенная, что ее вот-вот позовут обратно. Было очевидно, она в коротком списке, возможно, уже победила. Уверенность остальных актрис начала таять. Никто из звезд не хотел рисковать позором, но контракт с Наброл был слишком ценным, чтобы сдаться. «Номер 15, вы следующая», — позвал ассистент. Элли, все еще погруженная в свои мысли, не сдвинулась с места. Клэр, сидевшая рядом, не стала торопить ее. Она знала, что Элли нужно было это мгновение. Брук, заметившая Элли в углу, не удержалась. «Клэр, я не хочу показаться злой, но зачем она?» Старлайт отказались от нее не просто так. «Ты серьезно собираешься допустить ее к прослушиванию в таком виде? Когда она провалится, посмешищем станет не только она, но и все твое агентство». Слова Брук обратили на Элли внимание всех присутствующих. В комнате зашевелились, некоторые актрисы хихикнули.
Если Элли станет мишенью, остальные смогут казаться на ее фоне лучше. Однако некоторые задумались, может, странный внешний вид Элли – часть плана. Может, она переоденется перед входом. «Клэр, я готова», – тихо сказала Элли, открыв глаза. Клэр кивнула. «Ты справишься». «Номер 15. Вас ждут», — снова напомнил ассистент. Под пристальными, полными скепсиса взглядами Элли поднялась, разгладила платье и спокойно направилась в комнату. Как только дверь за ней закрылась, в холле раздался гул голосов. Она правда пошла в таком виде. Ахнула одна из актрис. «Я думала, это часть какого-то хитрого хода, но она и правда пришла, как бродяжка». Итан взбесится. Ее карьере конец. Неведение — это счастье, видимо. И действительно, голос Итана разнесся по коридору. «Боже мой, ты меня оскорбляешь. Оскорбляешь, Набрул. Вон. Немедленно вон». Брук, получив от ассистента стакан сока, довольно улыбнулась. «Даже лучше, чем я ожидала. Зачем пытаться, если ясно, что провал неминуем?» Она вытащила телефон и набрала номер. «Привет, Саванна». «Брук, ты уже все. Как прошло?» Голос Саванны был теплым и уверенным. «Успех». «Все шло, как по маслу», — самодовольно ответила Брук. Первые 13 актрис были опасными соперницами, но остальные даже близко не подошли. «Победа моя». «Я знала, что ты справишься», — рассмеялась Саванна. «Спасибо, что уступила. Эта роль по праву могла быть твоей». «Ой, перестань. Ты мне тоже помогала. Например, устроила сделку между фирмой моего отца и брендом твоей матери в прошлом месяце». «Пустяки. Но знаешь, кого я тут встретила?» «Кого?» «Твою приемную сестру. Элли Харпер. Эту деревенскую простушку». «Что? Как она попала на кастинг Набрул?» «Без понятия. Каким-то чудом прошла предварительный отбор. Зрелище было еще то. Тема — благородство, а она пришла, будто живет под мостом. Она спятила». Саванна расхохоталась. «Абсолютно. Тебе повезло, что с ней не приходится иметь дела. Она сама себе яму копает. Ладно, мне пора. Увидимся на праздновании». В комнате прослушивания ярости Тана встретила спокойствие Элли. Она стояла, невозмутимо глядя на него ясными ореховыми глазами. В ее взгляде было что-то чистое и непоколебимое, что на мгновение заставило Итана замереть, словно не он, а она была здесь хозяйкой. Ее наряд не был вызывающим, он был просто слишком скромным на фоне роскоши других. Платье, хоть и потертое, было чистым и аккуратным. Лицо без макияжа, с естественной, тонкой красотой, напомнило ему строчку из стихотворения: «Лотос, восходящий чистым из воды, не украшенный ничем». И все же ее простота казалась ему вызовом. «Эй, я к тебе обращаюсь. Ты понимаешь по-английски. Уходи. Сейчас же. Не трать наше время», — раздраженно бросил Итан, даже не посмотрев в ее документы. Пока он отчитывал ее, Элли тихо подошла к арфе, на которой играла Брук. Она легонько провела пальцами по струнам. Гнев Итана вспыхнул. «Не смей трогать». Но следующий поток звуков заставил его замереть. Ноты лились, сложные и чарующие. «Это Шинрамдор», — пробормотал он. «Это одна из самых сложных американских народных мелодий для арфы, трогательная песня, ставшая символом нации». Брук играла простую классику. Элли ничего не сказала. Она просто села за арфу, пальцы уверенно и точно касались струн. Музыка заполнила комнату, Итан забыл о гневе, о словах, потерявшись в глубине мелодии. Шинрамдор — символ стойкости, тоски, надежды, силы. Это было не просто красиво, это звучало, как вызов судьбе,
как история о выживании сквозь испытания. Игра Элли была не просто мастерской. Она раскрывала душу произведения. Итан смотрел, потрясенный. Ее одежда была простая, лицо, без косметики, но в этот момент никто не мог бы назвать ее обычной. Она была никем. Она была силой, ее история звучала в каждой ноте. Когда последний аккорд стих, Итан стоял в полном молчании. Наконец, он взял себя в руки и мягко сказал: «Это, твоя Шенрендор, это было нечто за пределами моих ожиданий». «Спасибо», — коротко кивнула Элли, не меняя выражения лица. Ее спокойствие, как при оскорблениях, так и при похвале, поразило его. Это не была гордость. Это было что-то глубже, благородство, идущее изнутри, непоколебимое даже в простых одеждах. Это было истинное благородство. Не то, что покупают за деньги или титулы, а то, что рождается в душе. Итан вгляделся в нее, восторженно осознавая: ни одна из остальных. Никто из остальных, даже Брук, не осмелился бы теперь критиковать Элли. Остальные актрисы согласно кивнули, почувствовав облегчение. Клэр молчала, внимательно глядя на дверь. Элли пока не выгнали, это уже было первым шагом к успеху. Но ее подход был рискованным, и Клэр не знала, как он подействовал на Итана. Когда музыка стихла, за дверью не последовало ни криков, ни возмущенных реплик. Пауза затянулась дольше, чем после выступления Брук. «Что там происходит?» — нервно прошептала одна из актрис, расхаживая по комнате. «Наверное, он ее так разносит, что потерял счет времени. Итан — режиссер высочайшего класса. Он безжалостен. Это добьет агентство Клэр». Внутри Итан схватил папку Элли из рук ассистента и быстро просмотрел. Его глаза расширились от удивления. «Элли Харпер. Подождите, вы же Кассандра Рид». «Кассандра». «Да, это была моя первая роль в кино», — спокойно ответила Элли. Клэр заранее отправила ему нарезки из Ликерси, поэтому ее не удивило, что он узнал имя, но степень его восторга была неожиданной. «Элли, как только я увидел Кассандру, я был поражен. Я должен посмотреть этот фильм в кинотеатре. Когда премьера?» Сожаление Итана было явным. Он чуть не упустил ее из-за того, как сильно ее повседневный облик отличался от экранного образа. Элли вежливо улыбнулась. «Фильм еще в постпродакшене. Думаю, через месяц. Спасибо за доброе слово». «Нет, вы это заслужили», — с энтузиазмом сказал Итан. В Ликерсе Кассандра была антагонисткой, но ее власть, холодная недосягаемость — это было именно то, что я так долго искал. А сегодняшнее выступление только подтвердило это. Он глубоко вздохнул. «Прошу прощения, Элли. Я был слеп. Чуть не выгнал вас. Но вы правы. Благородство — это не внешность». Он подвел ее к витрине с ароматами Набро. Уже 200 лет ароматы Набро создаются по древним рецептам с использованием лучших ингредиентов со всего мира. Это запах истинной аристократии. Для меня честь снимать эту кампанию, но я искал кого-то, кто воплотил бы ее суть. Слава Богу, что я нашел вас. Это сотрудничество будет идеальным. Ассистент вежливо кашлянул и прошептал: «Сэр, остальные еще ждут. Продолжать кастинг». Итан махнул рукой. «Нет нужды. Элли — наш амбассадор. Скажите остальным, что они могут быть свободны». Снаружи дверь наконец открылась. Ассистент вышел и обратился к залу. «Дамы, мы выбрали амбассадора Набро. Кастинг окончен. В знак благодарности компания дарит всем 3-дневный роскошный круиз. Наслаждайтесь». В зале воцарилась тишина. Актрисы, не успевшие войти, стояли ошарашенные. «Что? Все. Нас даже не вызвали». Это было болезненно,
но мало кто удивился. Самые известные актрисы вздохнули с облегчением. Их не ждал позор. Они окружили Брук, осыпая поздравлениями. «Молодец, Брук. Если выбрали тебя, мы не обижаемся». Брук с наслаждением принимала комплименты и подошла к ассистенту. «Спасибо Итану за возможность. Я не подведу его». Ассистент замер, растерянно моргнув. «Нет, кажется, произошло недоразумение. Это не мисс Кендалл». В зале наступила гробовая тишина. «Что?» — ассистент четко произнес. Итан выбрал Элли Харпер. Номер 15. Элли Харпер. Ту, которая пришла как бродяжка. «Вы шутите?» Лицо Брук побледнело. «Это ошибка. Вы имеете в виду Элли Харпер, ту, никем?» Голос ее дрожал. Она ведь уже хвасталась Саванне. Проиграть Элли было немыслимо. Ассистент твердо кивнул. «Нет ошибки. Это мисс Харпер. Номер 15. Голос Брук сорвался в праведном возмущении. «Это несправедливо. Мы заслуживаем объяснений». Ассистент тяжело вздохнул. «Это решение Итана. Я не могу его изменить». «Тогда я сама поговорю с ним», — резко потребовала Брук. В зале зашептались, гадая, не перепутал ли ассистент имена. Даже Клэр выглядела ошеломленной. Ассистент сдался. «Хорошо. Я передам». Он быстро вернулся. «Мисс Кендалл», — Итан сказал, — «когда вы увидите рекламу на Бро, вы поймете, почему мы выбрали Элли». Он повернулся к Клэр. «Мисс Доусон, Итан просит вас зайти, чтобы обсудить контракт». Клэр, все еще находясь в замешательстве, кивнула. «Спасибо». Она последовала за ассистентом, оставив Брук с пылающим от злости лицом, а остальных в полном шоке. «Не может быть. Элли Харпер. Мы проиграли ей. Я же говорила, она клиент Клэр. Не может быть. Она такая простушка. Мы их недооценили. Вот это черная лошадка». Брук, наверное, в бешенстве. Сначала ее затмила Ванесса, теперь новая девочка Клэр. По дороге обратно Клэр украдкой взглянула на Элли, которая с аппетитом ела хот-дог, ее первую еду после подготовки к кастингу. Чем дольше Клэр работала с ней, тем менее предсказуемой казалась Элли. «Ты в порядке?» — спросила Элли, заметив взгляд Клэр и весело пережевывая. «Радуйся, у тебя гениальная клиентка». Клэр усмехнулась. «Я думала, твой план был слишком рискованным. Итан — профессионал. Он бы раскусил любую фальшь. Но Арфа, ты играла как мастер. На это уходят годы. В твоем резюме об этом ни слова». Элли чуть не подавилась от смеха. «Годы. Клэр, ты меня переоцениваешь. Я выучила ее за месяц. И это единственное произведение, которое знаю. Выучила наизусть. Весь план был впечатлить». Клэр моргнула, разрываясь между удивлением и восхищением. «Серьезно?» «Абсолютно», — Элли подняла палец. «Я пробую понемногу всего. Арфа, пианино, что угодно. Осваиваю базу, чтобы произвести впечатление, но никогда не иду в глубину. Как только нужно долго и усердно заниматься, я перехожу к новому». Клэр покачала головой и улыбнулась. «Ты уникальная». За окном промелькнули огни города, а Элли откусила еще кусок хот-дога, совершенно не потрясенная событиями дня. Она зашла в комнату, полную волков, дала им себя разорвать и все равно вышла победительницей. Не потому, что ей нужно было доказать что-то другим, а потому, что она знала, кто она есть. И этого было достаточно.